Всем хайлушки, с вами Кровавый Бро. у меня спин? Не Кровавый Бро? А, просто. Ну, просто, ну и что? Сегодня мы будем с вами, ребятки, обозревать четы. Четы. четыре. Да, четы. Зацените мой плащ. Йо, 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 йо. А. Ну, подлагивает это что? Я потом объясню, как играть. Там будет короче надо вот читы скинуть в папку Versions на телаунче. Я не знаю, как это обычно. Ну, скинуть Versions, короче. Это для T-Launcher. Читы, да? я так могу сказать. Кидаем в папку Versions. Dark Light клиент у вас, если появляется. Он может появиться не с первого раза. Вот. Вот, а, вот, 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 Потом вы сходите в Minecraft. И около версии 1.7.2, вот а, вы, наверное, видите, а, у вас до, должен появиться Dark Light Client. Dark Light Client. Вот, все, выговорил. Так, приступим к читам. Вот, специально я шахту нашел. Короче, слева верхнему вы можете видеть всякие чистые, То есть КТРЛ это зумка, это типа мод. Можно и не устанавливать, а зайти в Dark Light клиент, и все, у вас будет зумка. Без пока чего не камера, подключить. Короче, вот. Kill aura Что это такое? Это я покажу потом уже на сервере. Короче, так, стоп, у меня зовут, была мышка. Э -э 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 Сейчас я поговорю насчет Kill ауры, Вот. Вот такая kill аура, она, короче, типа бьет всех, как вы увидите. И у этого щита есть автонаводка. ну у меня уже дождочка залагает, она сама все бьет, так что у меня почти ее аура не нужна. Так, это работает на игроках. Так, нет, это так не работает, надо включить. Моб аура, по-моему, да, вот. А килл аура, она будет на сервере на игроках. Кстати, вас не забанят. Меня бесит, когда вы включаете, у вас вот это все, и вы не можете отойти, потому что игроков много, вы не можете попасть в портал, на вот так комбат по ПВ, заходить, отключать э, кивалу. Короче, вас должно быть все так, как у меня. Ну, вообще настраивайте под себя там. Надо вот смотрите, что у меня. Э, так. Первое, что нам бросается в глаза, я пойду ниже. и Мапаура мы уже пробовали. Нажимаем кнопочку X и X-Ray. нас активируется X-Ray. Всеми любимыми. любимый. Это не мод, это чип. Короче, вот. На самом это тоже работает, но я вам советую, даже рекомендую, то есть так надо. Вот, видите, у меня только что мышка заложила. Нельзя включать X-Ray на спавнера или вас кикнуть три раза кикают, потом бан. На день или на два. А, после того, как вы много раз включаете, ну, вот после банов, после банов, потом у вас забанят это вещи. Так. Аутолог, я М, кстати, открывать эту менюшку. Озе Other... вот. Так, кстати, включаем Radar всегда, остальное включение еще не пробуем. Сейчас я настрою себе все, и вы также должны настроить. Так, тут ничего не надо. Билдинг. Кстати, вот, креатив дарки в билдинг. Такое ломаем что-нибудь в креативе. Вот у меня мышка залагала. Так, стоп. Ломаем один раз. Один, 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 один. Это у нас этот маркер. Как он там? М. Билдинг. Вот. Креатив нафиг. Нафиг какой-то. Короче, вот. А, комбат. Ну, это все как анти-бэдэффект. Анти-плохие эффекты какие-то не за Так, не потом Вот. Тут можно включить спид, скорость. За это не забанят. Вот, аутоволк. Так, у меня золотая мышка. Короче, куда вы, кстати, видите, когда я быстро хожу. Быстрее, то есть, если я подумал. Аутоволк, куда вы повернете мышкой, туда ваш персонаж поет. Немного неудобно. Да и вообще, это ненужная фигня. Отключаем Auto Walk. Включаем сейчас -э Spring Combat. Все, больше вам тут ничего не надо. Ну, файтинг пить можно будет. Я не знаю. Нет, не нужно. Там еще есть... Вот тут всякие разные эффекты для вас. Jump это я не знаю. Он... А, он прыгает высоко. Вот. Это вам может помочь куре, но у вас камера все время вот так, когда вы включили и спид, и джамп. Так что отключайте спид. А, нет. А на сервере на каком-то у меня было. Ну, короче, джамп он у вас тащит. Сейчас, у меня сейчас голова Надо сейчас отключить все. Моменте, Вот, бывают такие лаги надо будет перезайти толком и все а то когда вы будете врубать что-нибудь тарафить вас будет World а, ну тут вот эти вот четыре: X-Ray вот это включаем а, выключаем еще здесь Players будет видно всех игроков так квадратиком и Chess а, это показывает нам сундуки. так, ну тут никаких данжей нету а, Короче, я прям... Вот, видите? Сейчас, сейчас, сейчас. Одно, вот. Ушка, ну вот, обычно. Ну, можно его закопать. Сейчас дерьме. Вот, ставим его куда-нибудь сюда. Потом закрываем. И вот. Вот так он будет видеть немножко почернее, но просто видно даже с такого расстояния. Включили, видите, чуть черное, включили, все, ага, там сундук. А когда с одной стороны, вот, хоть так вот, красное, красное, то есть он обозначает сундуки. Тут пока что никаких данжей нету, ну, этих, где могу спать, я забыл, как это называется. Так, так, нажимаем так, по-моему, да? Нет, 嗯，那不、um, um, К настройкам. А, сейчас, я вот это еще забыл. выкинете, он видит это, что вот, опа-на, опа-на, вон сундук, вон сундук, а, когда выкинете, хотел сказать, но сейчас, короче, смотрите, а, сейчас, М. креатив окон, вроде ничего не изменилось, вы не можете летать, ничего не можете делать, но заходим, а, вот, но на серверах это не работает, да, да, на серверах это не работает, вы ставите или чем-то нажимаете, начинаете бить, вот, бить у вас просто это пропадает. А тут не пропадает. А, ничего, нельзя вот такое. Короче, вот, вы еще можете быстро ломать его. Сейчас надо быренько, быренько отключить геймо. Я вам хочу доказать, что это не провал. Стоп. Ага, видно. Ну еще просто когда на земле выхватывает. А почему один сундук? А, это, наверное, заброшенная шахта. Вот деревня, да? Вот посмотрите. Вот. А, нет, дом, да, Вот это фигня, фигня. Один сундук это странно. Ну, короче, ладно. Вот, видите, вот потому что он, он показывает, даже вот мы. Вот, вот, такая высота, и он показывает. Он вот, еще пиксель вообще. Кстати, с пиксельным сыром в, в этом пещере очень светло. Кася там сколько лавы. Криперочки. Этот на серверах находил. Еще можно на автошахте врубить экстрем. Вам за это ничего не будет, но будете сильно голова. Ты, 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 ты. ты. На, секунду там. Ты, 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 ты. Можно посмотреть так. Вниз. Ага, ага, тихо. Камера и вертеть можно. Камера и вот. Вот так будет показать. Ну, немножко посильнее. У меня просто сексуально нету нет сейчас. Игрового, конечно а, так, ну он сундук, хоть отсюда, вот отсюда, то есть видно с всех сторон. Все видно. Короче, мобов, кстати, радар не показывает он тот, как, вот этот, вот этот вот. Не знаю почему, но это, конечно, минус. Но это вам же не мапка, не ни карта, ничего нет. А, короче, вот переходим Находим сохранить выделить. Сетевая игра. Например, я зайду на... Давайте зайдем на Gomage А, я еще не Патрона. Все, зарегистрировались. А, вот, видите? Игроков вот так вот показывает. И на скайбарсе, и на бэкбарсе, и килаура, вот, сейчас. Так, она у меня тут включена? Нет, я ее не включал. Сейчас. Нет, она не здесь включается. Вот, видите, меня не барит, то есть я бегаю, и ничего никто не замечает. А, вот, сейчас. А, вот. Ну да, отключить, отключить. Кстати, вот на сервере, вот смотрите, креатив хак. Вот делаем, что-нибудь берем себе. Например, надеваем. Нет, сейчас. Он тупо пропадает, видели? Тупо пропал, так что на сервере вам это вообще не понадобится. Так, креатив. Вон, сундуки видно. Что хотел? А, килаура смотрите Смотри, вот. Килаура. Вот. То есть вот это вообще неудобно с килавой. Че, тратятся предметы. Читаю с конца, блядь. Вот, то есть отходите и переключайтесь на другого игрока, когда вы раскрываете, и не, так нереально попасть в портал. <смех> <смех> нет, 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 нет. Я один раз, кстати, так не могу, не могу. Тихо, лорд, лор, может заметить то, что меня колбасит. А, нет, точнее сложно заметить то, что вас колбасит. А, я забыл, кто это может заметить. По-моему, только создатель и ну редко замечают, пацаны. Не знаю, с чем это связано, но мой друг не замечал этого. То есть сначала он заметил, потом не замечал. -а -а. Все хорошо. Вот это был такое видео, кстати, вот фотография в красном цвете. Вот. Я думаю, вам понравился этот выпуск. Кстати, когда у вас спит включен, это только типа плохо в одиночку у вас будет таращик. А на сервере у вас не будет. Просто еще такой эффект прикольный, это в принципе круто. Сейчас. На заборе только такого нету. Ну, на таких, только на блоках. Я лорд. Кстати, у меня вопрос, почему они здесь не заплеватели? То есть его можно сломать, кстати. Да, я не понимаю. Нет, то есть сломать нельзя, но это не заплеватель. Бля, какой это? Я, я не знаю. Круто, конечно. Короче, ладно. Так. У меня вот килограмм осталось. Спасибо, я типа влюбилась. Ну, типа килограмм. Тинка ваша. Короче, вот что батут стоит. Короче, можно на этом серии, я думаю, заканчивать. Обзор на читы. А, читы оставлю в описании после... После, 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 после. Кстати, сейчас забыл еще сказать то, что на серверах не работает... А, вот. Флай. Вот так вот у вас будет телепортировать, а потом вас кикнет. Конечно, это не важно. Все это путают. Типа... Вот давайте... Сейчас где-то тут? Сурвана, упал, не потом... Давайте вот... рандомная точка тупо. Вот. все Это уже не спам. И тут можно... Вот. все То есть вам очень будет. Так. Короче, ладно. Но он ничего не будет, у вас не кикнет. А если вы пишете на спад, я вас кикнет. Сейчас этим тебе немножко удар, то где мои ботинки, можно его ботинки. Короче, тут еще вот где тут. Включайте там реген, где то был. Не помню, где. Короче, ладно. Вот а -а -а -а. ну, респаун. Ну, армал. Ну, я это не знаю, но я познала шею. За лучшего хотела сказать, что можно их попрощаться, в принципе, на каком грубом моменте выбить X-Ray. Кстати, на слабых пока у вас, может быть, просто будете в Майнкрафт с этими читами. Ну, знаете, лучше, лучше обычный комп, как у меня. У меня не офисный, конечно, но у меня просто обычный рабочий комп поэтому у меня при записи немножко лагает. Но это я в настройках autant, еще там ничего не настраивал, вот, в настройках графики. Это прям спиц. Я себе, наверное, вот так 33 сделала. У меня еще из-за якости больше лагает. Ну вот, меньше. Вот меньше. И вообще, как будто и нету. Можно так и в снимать, и все что угодно. Вот смотрите, как вы быстро бегать Я даже доказывать не буду то, что это работает на всех а, вот тогдаки Лаура. То есть оно реально работает. Не работает, ставьте без лайчё. Вот. Хотя если вы тролль, то, то, вы не а, Так, в принципе это все, что я хотел вам показать. По пока что эти четыре такие. Так, мне надо Давай, Ну, в принципе, я ничего тут больше говорить не буду. Об этом чуде, чуде, Килл, ой, килл, блин. Работает это зумы на серверах, и на любом, короче, сервере он будет работать. Все, короче. Вон. М менюшка. Почему-то не усвечивается то, что оно он. Ну ладно, это вообще не важно. Включаем вот это, вот это вот. Трейсерс, uh, я не помню, что это такое. Но это что-то полезное. Попробуйте, я не помню, что это такое. Настраиваем вот так вот. Uh, все. Вот так вот настраиваем. настраиваем. Тут так настраиваем. Вот тут так настраиваем. Вот тут вообще ничего не делаем. Не бесит. Мне сейчас звонят. И тут включаем только радар. Тут, по-моему, можно и это грузить, но я не помню, это, по-моему, бесполезно даже. Auto это бронь, который нет. я не знаю, что такое. Короче, так, деньги сейчас отключу. Вот, все. Так, отключу. Все, можно ничего больше не делать. Все, то есть. Теперь можно побеждать на другую, на скрывать, на вырваться. И еще. И я сам буду... Нет, не пишите то, что я дитер, если вы смотрите и играете на Вайкрафт, конечно, и не играю с читами. Ну, раньше, вот два дня я с ним по поиграл, Все равно даже с читами не всегда выигрываешь, потому что э, жизньские жизнь жизьки, они кончаются, и вы умираете. Где-то тут есть... Э, а, вон, а, вот, реген. Регент, по-моему, восстанавливает вам жизни на режимах или нет, я не помню. Короче, посмотрите, вот у меня даже нет голода, я как будто бегаю. М -м, это круто. Но команду вы прописывать также не можете, то есть... Дэм... Дэм... сейчас То есть вы не можете. Но... М -м, о, у меня теперь 5 лет, круто. А был 55, круто. вот. Это все, что я вам показала по тех читах. Вот. Не включайте на спавне, так повторюсь, x -ray. И Fly. Fly вообще не работает на серверах. Это фигня. все остальное работает, но некоторые бесполезны. все я не помню, что это такое, но это что-то полезное. Когда я врубал, я не помню. Это вчера я делал.

так, надо придумать какое-нибудь формальное приветствие. В следующем видео будет формальное прощание и приветствие. Всем пока.